Вот здесь мы наблюдаем наглядно, что значит наступил год свиньи. Да, Громушка? То есть ты нам решил устроить свинарник. Ой, какой ты свинтус. Посмотри, что ты наделал, а. Посмотри, что ты наделал. Такую красивую будку тебе сделал. Чистота была, порядок. Ну, посмотри, что ты сделал. Стоило только дождям размочить землю, и наш Громушка устроил вот эту вот концовку. Это у нас настенная живопись. Рисуем лампочки. Да, Рома? Это мы тут так копаем косточки, закапываем. Так, слушай, тебя как в пещере людоеда практически. Ага. На кого ты похож, а, Гром? Ты собака или свинья? Тебя Фунтиком назвать надо было. Собака у нас есть на цепи. По той простой причине, что пакостный. Очень пакостный. Молодой, грудной и грун. Вот даже сейчас, что он там творит? Что ты там делаешь? Грома. Гром! Иди поздоровайся. На меня посмотри, Рома. Гром, сюда иди. Дай лапу. Лапу дай мне. Дай мне лапу. Что ты здесь устроил, а? Свинтус. Вот такая вот зима. Кошмар. Нет слов. У меня нет слов, что ты сделал со своим гором. Пакостная ты собака, а? Тебе не стыдно, что ты наделал, Ром? Не стыдно вообще? А? Голос подай хотя бы. Голос подай. Ой, дурной молодой. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. То есть вот так ты будешь делать постоянно, да? Все, значит, в этом году бетонируем тебе вольер. Понял? Кошмар. Его засыпано, утрамбовано. Так мы развлекаемся. Ой, Господи.